там труп, что лежит. Россия и мистика – два слова, которые могут охарактеризовать канал Судари. Ребята снимают контент про живые и мертвые деревни, изучая забытый фольклор и легенды России и исследуют аномальные зоны, привлекая в свои выпуски свидетельства очевидцев и экспертов. Если вы любите все необычное, странное и интересное, смело подписывайтесь на их канал и передавайте привет. Ссылка в описании. Какой бы ни была за окном погода, каждую ночь что-то мягко насвистывая проходит по нашей улице. Когда свистун проходит, это слышно и в гостиной на кухне. Это всегда происходит в одно и то же время, в 3:03 ночи. Поначалу звук слабый, идет откуда-то из аллеи рядом с особняком Карсона. Мы живем посередине улицы, из-за чего свистящий проходит мимо нас, исчезая в глухом тупике. А раньше мы с сестрой иногда проскальзывали тайком на кухню, чтобы послушать свист. Это не нравилось родителям. Если мы попадались, нам устраивали взбучку. Из-за того, что мы нарушали важное правило – не пытайся увидеть свистящего. Мой район – странное место. Я жил здесь 6 лет и любил его. Небольшие уютные домики с приличными дворами, где есть место поразмяться. Когда мне исполнилось 13, познакомился здесь со многими ровесниками. Мы носились летом от одного заднего крыльца к другому и играли в квадрат в тупике. Так мы и повзрослели. Я уже достаточно взрослый, чтобы понять, насколько хорошее было мое детство. Только две странные вещи несколько омрачали нашу жизнь. Ночной свист и удача. Меня никогда не тревожил свистун, ведь из моей спальни его не было слышно. Впрочем, папа с мамой не любили говорить о нем, поэтому я перестал спрашивать. Мой папа крепкий мужчина, высокий и спокойный. Но с приходом свистуна мой папа теряет свое спокойствие. Он говорит чуть быстрее, его глаза быстро бегают. А в такие моменты он старается отвлечь нас от происходящего и всегда напоминает важное правило – не смотреть наружу, когда идет свистун. Не то чтобы мы могли это делать, даже если бы хотели. Каждое наше окно закрывается ставнями, толстыми кусками тяжелого дерева. По ночам не увидеть и малейшего лунного лучика, поскольку ставни закрывают окна сверху донизу. Все ставни закрываются на небольшой замочек, на похожие запираются личные дневники. Перед тем, как мы ложимся спать, отец запирает эти замки каждую ночь, а ключ хранит в своей комнате. Мама, не знаю, что она думает о свистуне. Я видел ее через щелочку двери своей комнаты в гостиной, перед тем, как раздается свист. Наверное, раз или два в месяц. Мама обычно сидела на большом красном диване и слушалась в ночь. Каждую ночь свистун насвистывал один и тот же мотив, довольно веселый. Я упоминал про две странности этого места, где я живу. Кроме нашего ночного свистуна, все наши соседи невероятно удачливы. Папа не любит подобных разговоров, и это сложно объяснить рационально. Однако слишком часто происходят приятные совпадения с жильцами района. Обычно это всякие мелочи. Победа в лотерее, неожиданное повышение на работе, находка старого клада, закопанного во дворе. Ну, знаете, удача естественного вида. Ведь нет же ничего плохого в хорошей погоде. Благодаря ей сады по осени просто ломятся от урожая. Маленькие благословения. Эти слова я слышал от мамы. Однако основной причиной, почему мы остались здесь и изначально приехали сюда, это моя сестра Нола. Она была больна с рождения, что-то с легкими. Мы не могли даже провести ее домой, а время от времени навещаю ее в больнице. Помню, она была такой маленькой на фоне остальных малышей. А вместо нее дышал аппарат. Мы переехали сюда, чтобы быть поближе к больнице. А вскоре после нашего переезда состояние Нолы начало улучшаться. А врачи так и не смогли объяснить почему, хотя мы понимали, что причина им известна. И я, и родители знали, улучшение состояния Нолы – одно из множества малых благословений. А вот почему мы остались здесь, даже после того, как узнали про свистуна. А время от времени, за каждое случившееся малое чудо случалось что-то плохое. Последнее происходило только если взглянуть на свистуна. Понимаете, у наших соседей есть встречающая делегация. Они приветствуют новых соседей макаронной запеканкой и корзинкой с сигарами, обернутой газетами. Так они приветствовали всех приезжающих.
очень дружелюбно. А в день нашего приезда нас встречали 4. Делегаты мило поболтали с моей семьей, дали мне сникерс, немного поддержали Нолу. Это была первая неделя, которую она проводила вне стен больницы, поэтому они были крайне осторожны. А затем они попросили поговорить с моими родителями наедине, из-за чего меня отправили в мою комнату, откуда мне было слышно почти каждое слово. Встречающая делегация рассказывала родителям о необъяснимом превосходном соседстве этого района, за исключением одной примилой странности. И затем они рассказали о свисте, начинающемся каждую ночь в 3:03 и заканчивающемся в 3:05. Сам свист тихий и никогда не навредит и не причинит боли, до тех пор, пока мы не станем смотреть на источник звука. А обстановка накалялась, и я вдавил свое ухо в дверь до боли, стараясь не упустить ни слова. У тех, кто пытался увидеть свистуна, монета удачи оборачивалась иной стороной, иногда фатально. Черная полоса следовала за ним. Все, что могло обернуться не так, именно оборачивалось. Обернутые сигарами газеты состояли из новостных вырезок, историями об автомобильных авариях и сломанных жизней, публичных суицидов и чудовищных случайностей. «Не каждый умирает», – говорил глава делегации папе. «Но жизнь покидает их. Даже если они живы, в них больше нет радости жизни, лишь пустая оболочка». Мама не восприняла это всерьез. Она все спрашивала: «Они-то каждых новых соседей разыгрывают?» А в какой-то момент мама взбесилась, обвинив соседей, что они пытаются отпугнуть нас от нашего нового дома. Отец успокоил ее, сказав, что наши соседи искренние и пытаются помочь нам. Ведь он сам вырос на подобных историях, услышанных от матери, благодаря чему он знал о странных сущностях, живущих среди нас. Какие-то из них были хорошими, а какие-то плохие. Однако большая часть была просто иными. После этого папа с соседями зашли в скобяную лавку, купил ставни и замки, и уже ближе к вечеру установил их на каждое окно в доме. К 3 часам ночи я вышел из своей комнаты. В гостиной сидел папа. Он держал на руках малышку Нолу. Папа понес палец к губам и похлопал диван рядом с собой. Я присел и прислушался. И точно в 3:03 мы услышали насвистывание. Свист появился и исчез, как и сказали соседи. Свистун проходил каждую ночь, но мы не выглядывали, каждый день наслаждаясь маленькими благословениями. Нола дышала сама, став с годами крепкой и сообразительной девочкой. Папа даже вошел в состав встречающей делегации. У нас нечасто появляются новые соседи, ведь зачем кому-то покидать это место? Однако, когда приезжала новая семья, папа в составе делегации приносил им макаронную запеканку и корзинку с сигарами в обертке из газет. Мне хватает одного взгляда на лицо папы, чтобы понять, восприняли ли слова делегации всерьез. Недавно в доме напротив появилась новая семья. Прошлая владелица, миссис Мэнди, скончалась в возрасте 95 лет. Она прожила долгую и славную жизнь. Новые соседи, к удивлению, вписались очень хорошо. Они поверили встречающей делегации и прислушались к совету папы насчет ставней. У них самих был ребенок. Наша семья с ними быстро подружилась. Как-то одной ночью нашим новым соседям срочно нужно было уехать по семейным обстоятельствам и попросили своего сына впустить к нам переночевать, так как боялись оставлять его одного в доме. Сына звали Холден, ему было 12 лет, на год моложе меня. До этой ночи мне не доводилось с ним тесно общаться. Однако, как он пришел в наш дом, у меня сразу появилось нехорошее предчувствие. «Вы видели того, кто свистит по ночам?» – спросил Холден, стоило только родителям покинуть комнату. Мы сидели втроем перед телевизором. Мы переглянулись с сестрой. «Мы не разговариваем об этом», – ответил я. «Готов поспорить, что свистун живет в большом желтом доме на углу», – сказал Холден. «Мистер Толлис?» – спросила сестра. «Не может быть, он очень добрый». Холден отмахнулся. «Он еще и маньяк-убийца». Нолан напряглась. «Мы не разговариваем об этом», – повторил я. «Пойдем лучше в мою комнату и в Nintendo поиграем». Следующие несколько часов мы провели, играя в игры. А затем посмотрели фильм. Обычная ночевка. Но возрастающее беспокойство Холдена витало в воздухе. А затем родители нам велели ложиться спать. Заперли окна и сами отправились на боковую. Немного погодя, Холден встал из своего спального мешка и подошел к нашим кроватям.
Вы вообще пытались посмотреть? Скоро он появится. Я взглянул на часы. Он был прав. Уже почти 3 часа ночи. Нет, ответил я. Я сам не могу попробовать его увидеть, потому что папа каждую ночь закрывает окна и прячет ключ. Наш папа тоже, ответила ему Нола. Нет, не прячет, сказал Холден. Прячет каждую ночь, ответил ему же я. Холден ответил ухмылкой. Да, ваш папа запирает окна, но ключ не прячет. Он держит его на своем обычном брелке. И? Спросил я, подозревая, что уже знал ответ на свой вопрос. Потому что после всех лет, прожитых здесь, папа больше не заботился о том, где лежал ключ. Потому что он знал, что мы относимся к этому серьезно. И после того, как твой папа запер ставни, и до того, как твои родители отправились спать, я ходил в туалет. И на обратном пути я мог случайно заглянуть в их комнату. И заметил брелок на тумбочке. И, может быть, я совершенно случайно одолжил ключ от окон. Его ухмылка расширилась. «Врешь!» – только и смог ответить я. «А ты проверь. Войди в комнату родителей и увидишь брелок на тумбочке. Будьте здесь и сидите тихо», – сказал я им обоим. Я поспешил в комнату родителей, однако замешкался у двери. Если Холден не врал, папа рассердится. Настолько рассердится, что от одной мысли об этом мне уже стало страшно. Но еще больше страшило открытое окно, в то время, когда свистун бродит по улице. Приоткрыв дверь, я всмотрелся во тьму. Глубоко вдохнув, вошел в комнату. Через 2 шага я застыл. Я услышал насвистывание. И слышно его прямо в родительской комнате. Никогда бы не подумал, что они слышали его все это время. Нам об этом ничего не говорили. Не думаю, что мог бы спать в этой комнате. Я стоял и слушал приближающийся свист. Думал, стоит ли включить свет и разбудить папу. Вкрадчивые звуки из гостиной вернули меня в реальность. Я выбежал из родительской спальни. Холден и Нола стояли рядом с окном у парадного входа. Холден не врал. Я заметил, как он возится с замком. Затем раздался щелчок. Холден рассмеялся. Рядом с ним, сутулившись, стояла Нола. Наверное, ей было страшно и одновременно любопытно. Насвистывание доносилось неподалеку от нашего дома. Расстояние между мной и Нолой испарилось в одно мгновение. Я не отрывал от нее глаз, одновременно слыша, как Холден потянул ставни, намереваясь полностью распахнуть их. Последовал щелчок, и свист, доносившийся с другой стороны окна, стал невыносимо громким. Однако Нола была уже в моих руках. Мне оставалось лишь развернуть ее так, чтобы она не увидела свистуна. Я тоже закрыл глаза. С оглушительным лязгом распахнулись ставни. Свист прекратился. Нола дрожала в моих руках. «Не смотри, хорошо? Не оборачивайся!» – молил я ее. Мы стояли таким образом, при котором она смотрела в коридор, а я в окно. Мои глаза все еще были закрыты. Ее кивок я ощутил плечом. Свободной рукой попытался достать Холдена. Ухватившись за его руку, я почувствовал, как его трясло. Он дрожал сильнее Нолы. «Холден?» – спросил. Молчит. Я потянулся дальше и осторожно нащупал окно. Стекло было очень холодным. Оно было намного холоднее, чем должно быть в это время года. Я попытался нащупать шнурок от штор. Чем дольше я искал, тем теплее становилось стекло. От него начала исходить легкая вибрация. Представлять то, что находилось с другой стороны, мне не хотелось. Наконец-то я хватился за шнурок и потянул его. Шторы упали, закрывая нас от того, что находилось с другой стороны. Наконец я открыл глаза. В тусклом свете, льющемся из кухни, я увидел бледного Холдена, пялящегося в занавешенное окно. «Холден!» – позвал я его. Он развернулся ко мне и заорал. Зажегся свет в коридоре, затем в гостиной. Шаги родителей прогремели по деревянному полу. Я не оборачивался к ним, мои глаза были прикованы к Холдену. В неровном свете он выглядел белее мела. По его подбородку струилась тонкая струйка крови. Похоже, он сильно прикусил губу и, кажется, обмочился. «Что стряслось?» Из-за моей спины раздался голос папы. Я кое-как оторвал взгляд от Холдена и оглянулся. Ни разу за свою жизнь я не видел, чтобы папа чего-либо боялся. Но в ту ночь страх проскользнул по его лицу. Страх родителя. «Только Холден?» – выдавил он. Я кивнул. Папа шумно выдохнул. Он выглядел настолько облегченным, что на мгновение у меня промелькнула мысль, что он пустится в пляс.
Но как только он посмотрел на Холдена, его выражение переменилось. Раздался стук в дверь. Мы застыли. Холден схлипнул. «Не отвечай!» – сказала мама. Она стояла у порога в коридоре. Всегда считала, что она была скептиком и просто посмеялась над папой насчет окон и свистуна. Однако в ту ночь неверующих не было. Я заметил, что мои родители держат по бейсбольной бите. Наверное, держали в своей спальне на всякий случай. Стук прозвучал снова, в этот раз чуть громче. «Пожалуйста, не открывайте!» – прошептал Холден. Папа подошел к нему, аккуратно приобнял и крепко прижал к груди. «Не откроем. Этой ночью сюда никто не войдет», – пообещал отец. В этот раз стук был достаточно громким, чтобы затряслась дверь. Холден снова закричал. Нола вцепилась мне в шею, стараясь прижаться как можно ближе. Подошла мама и, склонившись на колени, приобняла меня с сестрой. «Позвони в полицию», – прошептала мама папе. Стук мгновенно прекратился. Папа оглянулся к нам. «Думаешь?» Его прервал резкий переход из грохота в дверь в вежливое тук-тук-тук. «Полицию!» – донеслось с другой стороны двери. Голос снаружи звучал в точности как мамин, словно за дверью была она. «Полицию! Полицию! Полицию!» Мама обняла нас крепче. «Полицию! Полицию! Полицию! Полицию!» «Пожалуйста, прекрати!» – прозвучал ее тихий шепот. «Не думаю, что полиция поможет. Как мы поймем, кто стоит за дверью?» – ответил папа. Стук звучал с новой силой, еще громче, чем раньше. Дверь тряслась, а затем перестала. После продолжительной паузы стук раздался вновь, уже от заднего входа. Мы развернулись к заднему ходу, и стук незамедлительно вернулся к входной двери. Туда-сюда, туда-сюда. Громкий, затем тихий, затем снова громкий. Неожиданно стук раздался от двух дверей разом. Сильные тяжелые удары, словно кувалдой. А затем последовало постукивание во все окна, после в стены. Как будто мы были в огромном барабане, а десятки людей пытались бить одновременно. «Прекрати!» – закричал Холден. «Я никому не скажу! Обещаю, я никому не скажу, что видел! Только, пожалуйста, уходи!» Холден не отрывал взгляд от двери. Мы ждали около минуты, а затем последовал мягкий стук в окно, в которое Холден смотрел ранее. Холден начал плакать, поскуливая, словно приговоренный к смерти. Папа ухватил его и тоже обнял. Постукивание в окно продолжалось всю оставшуюся ночь. Мы кое-как обустроились в гостиной. Не знаю, сколько времени мы так провели. В итоге мама увела детей в мою комнату, а папа остался сторожить дверь. Однако через некоторое время вернулся громкий стук. Настолько громкий, что его уже было невозможно игнорировать. Я даже начал опасаться, что дверь не выдержит. Как только мы вернулись в гостиную, стук оборвался. Осталось только тихое постукивание в окно. В ту ночь никто из нас не уснул. Стуки затихли около 7 часов утра, с рассветом. Мы подождали еще час, прежде чем папа открыл ставни и убрал шторы. Но сперва он отвел нас в родительскую спальню. Папа несколько шумно открыл дверь, прежде чем вернуться к нам. «Чисто, вроде ушел», – сказал он по возвращении. Родители Холдена вернулись к завтраку. Мама и папа проводили его домой и надолго задержались. Я и Нола смотрели за ними из окна. Она держалась рядом со мной весь день, стараясь быть ко мне ближе, иногда беря меня за руку. Родители вернулись в мрачном расположении духа, но так и не рассказали, какой у них был разговор с родителями Холдена. За окном было солнечное воскресенье. Мы заказали пиццу и весь день смотрели фильмы, чтобы отвлечься от пережитого. В ту ночь все спали в моей комнате. Мама и Нола в моей кровати. Папа разложил кресло. В ту ночь не было стуков, а в последующие ночи тоже. Всю следующую неделю мы нечасто виделись с Холденом и его родителями, но в четверг к их дому подъехал грузовик. Мы с Нолой после школы наблюдали, как они собирались до вечера. Что зацепило меня больше всего, это то, как Холден с родителями выглядели. Все трое бледные, с насупленными лицами и отстраненными взглядами. Даже с противоположной стороны улицы ощущалось, что что-то было не так. Семья Холдена уехала до заката. Я вспомнил слова главы встречающей делегации, когда мы переехали сюда. Не каждый, посмотревший на свистуна, умирает.
Однако переживших покидает свет, и они проживают жизнь полную неудач. Миллионы маленьких несчастий. Наверное, родители Холдена тоже посмотрели. Либо утешить в случае, если они не верили, или разделить его бремя, если все же верили. Иногда я смотрю на Нолу, счастливую и живую. Однако я никак не могу отделаться от вопроса, что если бы я не успел, что если бы она посмотрела в окно, посмотрел бы я, чтобы утешить ее, разделил бы бремя. Я искренне рад, что никогда не узнаю ответа на этот вопрос. Мы все еще живем в том доме, в том районе. Все еще слышим нашего свистуна каждую ночь. Благословение, удача, все те блага. Они слишком хороши, чтобы уезжать. А папа прячет ключ очень-очень хорошо. Не то чтобы мы пытались посмотреть. Некоторые вещи этого мира лучше оставить в неведении.